Всем привет, меня зовут Дмитрий Бухтеев, я являюсь руководителем Академии Team Spirit, и сегодня мы с коллегами ответим для вас на серию вопросов об этом проекте. В сложившейся ситуации игроки, которые должны приходить в команды тир-1 уровня, должны уже быть подготовленными к игре на высокой сцене. Представить себе, что простой игрок из паблика сразу пойдет в тир-1 команду, сложно. Для этого существуют академии, которые прививают ребятам те софт-скиллзы. Они вместе учатся проходить все там боли и поражения и всего прочего, что бывает в киберспорте. Учатся играть вместе, так как время на развитие в тир-1 коллективе у тебя не будет. Ну и плюс в академии они получат базисные знания, которые в дальнейшем помогут им играть на высоком уровне. Мы работаем не по 1, 2, 3 часа, да, а по 6, 8 или 10 часов. Все зависит, на самом деле, от расписания, от того, какие у нас сейчас турниры, от того, сколько есть свободного времени у ребят, которые у нас занимаются. У нас четко выстроен тренировочный процесс, есть своя схема, по которой мы работаем. Она уже себя показала хорошо, и мы знаем, что мы все делаем правильно. Ребята тренируются по индивидуальным программам некоторые, кому это необходимо. Тренировочный процесс делится на командные, индивидуальные тренировки и на работу с психологом. Помимо того, что тренер развивает ребят в игровом плане, учитывая там сильные и слабые стороны в игре, это техническая поддержка, так называемый девайс-суппорт, это медиатренинг наших игроков для того, чтобы они умели правильно позиционировать себя в медиапространстве, и занятия с психологом. В основном наша команда тренируется и играет онлайн, но, однако, в среднем 2-3 раза в год мы выезжаем на буткемп, так называемые, сборы, где проводим в среднем 2 недели. Для нас это необходимо, потому что тренер более близко занимается с ребятами, плюс психология взаимодействия в реальном мире, довольно сильно отличается от взаимодействия в онлайне. Поэтому мы считаем, что буткемпы важны для молодых игроков. Существует много причин, почему Team Spirit занимается этой академией уже на протяжении 7 лет, но есть основные 2 пункта. Первый пункт: мы всегда хотим иметь у себя в запасе игроков, которые готовы играть на тир-1 сцене. И второй пункт: взросленный нами игрок является квалифицированным киберспортсменом, и даже если он не попадает в наш основной состав, он будет интересен многим командам, которые находятся и играют на тир-1 уровне. Практически всем. То есть если игрок, у него хорошие стартовые данные, он работоспособный, правильно думающий, правильно развивающий молодой человек, то организация — это будет идеальный такой мостик в профессиональный спорт, чтобы он свое любимое дело, игру, уже связал с серьезной карьерой, серьезным, не просто заработком денег, со своей мечтой. Это пойдет с ней по жизни, собственно, того, чего все добиваются, того, чего все хотят. И организация все для этого сделает, начиная от у игрока будет там компьютер, девайсы, возможность играть против лучших команд, играть тренировку против лучших команд, заканчивая психологической помощью, во всем. То есть полный суппорт игрока в течение его карьеры, в течение его нахождения внутри Spirit. И самый главный момент, о котором не все задумываются, что невозможно найти ни одного бывшего игрока Spirit Academy, которому бы что-то бы не понравилось Spirit. Даже если его кикнули, вы не найдете такого игрока, потому что все хорошо, потому что игрок, когда попадает в Spirit, он получает все, о чем он мечтает, и все, что нужно. И Spirit всегда очень внимательно следит за своими обязательствами. У Spirit нету первостепенной задачей молодого игрока продать и там попытаться его там как-то из-за него какую-то выгоду получить. То есть если дорога Spirit и молодого игрока расходятся, то это все максимально для игрока комфортно и лояльно. То есть нету такого, что игрока надо удержать, там хоть что-то от него получить. Я даже не знаю, какие еще есть такие организации есть, которые не все ради организации, а все ради этих молодых игроков, чтобы из них действительно получились
классные киберспортсмены, и они всю жизнь помнили, что Spirit, в контексте Spirit Academy, им по полной программе все отдали, и они всегда будут благодарны организации. Еще раз говорю, вот если вот возьмете список бывших игроков Spirit Academy или Main Spirit, вы не найдете ни одного недовольного игрока, который хоть что-то бы сказал плохое в сторону Spirit. Мы сделаем все возможное для того, чтобы он таким стал, но очень много зависит от него самого. Да, потому что, предположим, он не сильно трудолюбив будет, то в таком случае выхлопа будет не так много, да, от нашей работы. От себя мы даем ему все условия, базу, все знания, которые мы можем у него передать, но дальше все будет зависеть, на самом деле, от его потенциала, от его трудоспособности, от того, насколько он вообще увлечен процессом. Потому что, если, предположим, ему это не особо нравится, то и тогда он не особо будет хорошо слушать то, что мы ему говорим. Главный критерий — это стаж. Если тебе 18 лет, у тебя 3500 Элла, и ты играешь с 12 лет, то это не то, что не очень. Это таких, как ты, очень много. Если тебе 18 лет, у тебя 3500 Элла, но начал играть в КС ты в 16 лет, то за счет маленького стажа в целом это очень хороший прогресс, и можно о чем-то поговорить, можно с таким человеком поработать. Момент, когда игрок попадает ко мне, это, опять же, это очень такая рандомная штука. Это может быть игрок 14 лет, который играет 2 года, а может быть игрок 16 лет, который играет 6 лет. Этот момент входа, его очень сложно просчитать. То есть, может быть, в течение 4 лет игрок вообще там никуда не пытался вылезти, он играл в фейсы, там, может быть, даже вообще матчмейкинг. Но главный факт в том, что когда он попадает ко мне, это только если он хорошо играет, если он прогрессирует, и чудес не бывает, что какого-то супер таланта Spirit Academy мимо пропустит. То есть, если мы посмотрим даже историю Spirit Academy и параллельно какие игроки появляются в других командах, может быть, 2-3 игрока, действительно неплохих, прошли мимо Spirit Academy. Все остальные проходили именно через Spirit. Я люблю делать параллели с большим спортом, и тут в сравнение прям бросается баскетбол. Есть стритбол, уличный баскетбол, и есть профессиональный баскетбол. И фейсит — это как раз уличный баскетбол, да, где у тебя нет особо правил каких-то, ты там играешь в свое удовольствие с ребятами со двора. Там ты не так быстро учишься, да, потому что в большом киберспорте там намного сильнее игроки, там намного сильнее конкуренция, и поэтому тебе надо всегда укладываться на все 100, и там ставки намного выше. Плюс в академии ты работаешь с тренером, а тренер дает тебе взгляд со стороны. Да, потому что он уже проходил этот путь, у него есть какой-то свой опыт, он встречался со многими трудностями в своем пути, и он с высоты своего опыта может подсказать молодому игроку, где, как лучше сделать, как лучше решить какие-то проблемы. Вот. И плюс ко всему мы научим его многим вещам на самом-то деле. Это и как правильно коммуницировать со своими сокомандниками, как принимать правильные решения во время игры, как скрывать свои слабые стороны или как максимизировать свои сильные стороны, да, и так далее. Тут тоже вопрос как раз таланта. То есть, если ты не талант, ты застрянешь на фейсте навечно. И вот в этом и есть фишка. То есть, тут не может никакая академка, никакая организация помочь игроку там не застрять. Когда вот говорят: ой, я не могу никак апнуть 3 КЛ, потому что за меня попадаются одни там какие-то конченые. Это все такая история для слабых игроков. То есть, если игрок действительно сильный, он и апнет там 3 КЛ, и 3500, и 4 КЛ, и на него по-любому выйдет какая-нибудь академка. Поэтому вот это застревание на фейсите, это все очень условно. Опять же, если вы работаете, если вы верите в то, что вы сможете стать киберспортсменом, если вы стрессоустойчивы, если вы талантливы, как мы уже говорили, то вариантов, что у вас не будет какого-то киберспортивного будущего, таких вариантов нету. Тут нету какого-то скрипта, какой-то книжки, что я скажу, надо сделать вот это, и в Spirit Academy. То есть у каждого свой путь уникален. И отчасти Spirit Academy
попадают лучшие по заданным критериям, и они к этим критериям все пришли разными путями. То есть мы не говорили там 5 лет назад, что вы должны вот это сделать, и тогда там условный Киосуки, тебя мы тогда возьмем. То есть они сами уже какими-то готовыми до определенного уровня, они пришли, вот доросли до такого момента, что их Spirit Academy забрала. Надо понимать, что вот одновременно игроков, которые хотят попасть в Spirit Academy, в другие академки, их много. И когда ты говоришь, что вот у меня 3 КЛ, и я очень перспективный игрок, надо понимать, что параллельно таких же игроков, как ты, их тысячи, там, может быть, даже десятки тысяч. И чтобы ты действительно попал в какую-то академию или там организацию, неважно, ты должен быть чуть выше вот этого общей массы. И поэтому, если мы посмотрим на игроков, которые попадают в академии и дальше попадают в мейн-команды, это действительно игроки с X-фактором. То есть кто-то очень обладает нереальной стрельбой, там Донг, например. Кто-то обладает очень таким правильным Counter-Strike мышлением, там Zontix, например. Кто-то обладает очень хорошими макро-знаниями, которые становятся потом капитанами. Кто-то обладает каким-то хладнокровием нереальным, то, что ему все равно, кто в табе, и он будет стабильно играть против любых топов мира, как в свое время, например, не знаю, Electronic был вот таким вот хладнокровным, ему все равно, кто в табе. Ну, в целом и Донг сейчас точно такой же. То есть нужно понять, какой у тебя вот этот X-фактор, и его развивать. На самом деле здесь есть определенная градация в зависимости от ранга состава, в который он попадает. То есть, если мы рассматриваем молодого, там, ну как молодого игрока, да, 14-15 лет, то в среднем это будет где-то в районе 20-25 часов в неделю. Если мы говорим уже об основном ростере Академии, то в среднем это в районе 42-46 часов в неделю. То есть это больше 6 часов в день. Наши игроки, да, там приходится им тяжело, потому что там после школы они сразу приходят домой, и вот у нас сразу тренировки, сразу какие-то игры, и это занимает довольно много времени. Но я говорю о мейн-ростере уже. Мейн-ростере Академии. Тут сложно сразу сказать, на самом деле, потому что каждый игрок индивидуален, и каждая его ситуация тоже уникальна. У нас были случаи, когда у нас проходили 2-годовой цикл, игроки и попадали в основную команду. А бывало то, что и полгода хватало для игрока, чтобы попасть в какой-то серьезный коллектив. Но тут, опять же, эти игроки были более готовы, потому что они начинали не с нуля. Но если мы говорим про начало прям с нуля, то тут еще может зависеть от возраста. Если там человеку меньше 14 лет, то может быть занятий больше 2 лет. Если там он начинает от 14-16, то это может быть и 2 или 1 год. И также зависит от самого игрока еще тоже, потому что он может быть сразу сильно вырастет, быстро все будет себя впитывать и быстро перерастет этот уровень, и в таком случае он может спокойно переходить уже на следующий шаг. Видимо, за много лет игры в Counter-Strike, я в CS уже играю 25 лет, у меня выработался навык это там за 2-3 раунда понимать силу игрока. Если мы говорим о том, как вообще получилось так, что я бы игрока тестил, то очень много разных путей, как это может произойти. Начиная от того, что мне просто какого-то игрока посоветуют, где-то я встречусь с ним на просторах Фейсета, это может быть я на квалификации увижу какой-то новый ник, когда просматриваю, кто с кем играет. Может быть, даже на ХЛТВ какой-то игрок выйдет. То есть конкретного там паттерна, что нужно сделать, чтобы там я игрока заметил, его нету. То есть это разные способы. Самое главное, надо понимать, что игроки, которые хорошо играют, рано или поздно, ну, скорее всего, рано, я о них узнаю и к ним сам приду. Мы учим своих ребят не быть вторым кем-то. Да, мы хотим, чтобы они прошли свой уникальный путь. Можно в теории равняться, можно в теории подражать, но у каждого уникальная карьера, да, своя. Если мы говорим о том, может ли он повторить успех или пройти путь от никого до кого-то, то да, конечно, это вполне возможно. Почему нет? Очень много зависит от самого игрока. Контракт игрока Академии Team Spirit ничем не отличается от контракта игрока нашего основного состава. По данному контракту наш игрок обязуется исполнять определенные активности перед нашим брендом, обязуется
присутствовать на играх, на которых мы должны быть, да, то есть там есть определенные правила. Ну и плюс по контракту уже наша команда обязана поддерживать игрока с технической стороны, платить ему зарплату, предоставлять ему отпуск, если необходим, по там, болезни и всему прочему. Это просто взрослый контракт на работу. Я не буду раскрывать порядок сумм. Приходя в Академию Team Spirit, подписывая контракт самого младшего уровня, игрок может увеличить свою там, заработную плату, которую получает по контракту, примерно в 8 раз где-то за 2 года. Примерно столько обычно проводит у нас игрок в итерации Академии. Плюс наша организация не берет процент со всех призовых, которые выигрывает наша Академия, и все эти деньги идут напрямую нашим игрокам. Поэтому мой ответ — да. Игрок Академии Team Spirit зарабатывает деньги. Spirit Академия была создана для того, чтобы выращивать таланты для основного состава, и поэтому мы очень скрупулезно относимся к тому, чтобы наши таланты получали лучшее обучение, потому что мы делаем для себя, а для себя мы хотим сделать хорошо. И к тому же наши результаты говорят сами за себя. Мы выиграли более $200 000, мы занимали призовые места на более чем 10 турнирах, в том числе там есть очень сильные Тир-2 турниры, мы побеждали хорошие коллективы, которые входили в топ-3 с ХЛТВ, и вырастили более 10 талантов, которые сейчас выступают на про-уровне. Я считаю, что основное отличие Академии Spirit заключается в том, что мы взаимодействуем не только с игроком, но и с его родителями. Нам важно иметь комплексный подход к игроку. Нам важно, чтобы игрок формировался не только как профессиональный киберспортсмен, но и был просто нормальным человеком, чтобы он умел правильно разговаривать, правильно выстраивать приоритеты в своей жизни. Мы уделяем внимание его финансовой грамотности. Мы уделяем внимание тому, чтобы он понимал, что когда подписывает контракт, он внимательно его изучал, и что контрактные обязательства — это важно. Мы прививаем ему базисные знания, которые впоследствии помогут ему работать с командами самого высокого уровня. Ну и напоследок, подводя итоги, хотелось бы сказать, что мы находимся на пороге масштабирования этого проекта. Скоро появится много новых составов, скоро появится много новых молодых людей. 7 лет этот проект развивается. За 7 лет мы выиграли немало турниров, вырастили немало крутых игроков, а дальше будет только больше. Быстрее, выше, сильнее.